одной из причин возникновения таких шумов является эксплуатация котла на незамерзающих теплоносителях. В силу того, что теплоемкость отличается от воды, при работе горелки возникают локальные перегревы, и как раз появляется вот этот шум, который можно сравнить с шумом закипающего чайника. Для того, чтобы побороться или устранить эти шумы, лучше всего, конечно, эксплуатировать котел на обычной воде. Если же в силу необходимости был применен не антифриз, то следует наладчику, который занимается вводом котла в эксплуатацию, ограничить мощность котла, отрегулировать максимальную температуру и проверить установку циркуляционного насоса. Второй причиной возникновения шума может быть нарушение циркуляции из-за повреждения циркуляционного насоса, или из-за забитых фильтров, или из-за того, что на системе отопления присутствуют какие-то местные сопротивления, которые вызывают затруднение циркуляции теплоносителя по всей системе. В этом случае необходимо радикально проверять всю систему, опять же проверить работоспособность циркуляционного насоса. Лучше для этого обратиться в специализированную организацию, которая занимается обслуживанием нашего оборудования. Помимо всего прочего, источником шума может являться и сама горелка. Шумы, которые возникают при работе горелки и исходят именно от нее, могут быть связаны с тем, что горелка изначально не была настроена. Необходимо удостовериться в том, что давление газа, выходящего на горелку, не превышает паспортных значений, которые актуальны для данного типа оборудования. В любом случае, это задача для людей, которые занимаются обслуживанием данной техники. Еще одной причиной возникновения шума при работе котла может быть забитый вторичный теплообменник или контур горячего водоснабжения. Из-за появления отложений на его стенках ухудшается теплообмен между теплоносителем и хозяйственной водой. Соответственно, котел не успевает просто включить модуляцию, и первичный контур начинает перегреваться, подходя к точке закипания. В этой ситуации также требуется пригласить специализированную организацию, человека, который может обслуживать котел, может выполнять ремонт, для того, чтобы он провел полную диагностику и устранил причину возникновения шумов.